Русские сказки. Принц Чих. Однажды король и королева устроили пышный прием в честь крещения своего новорожденного сына, принца Роландера. Банкет состоялся в большом зале замка и состоял из огромного шведского стола с едой, начиная с супа, пирога, пунша и, конечно же, любимого всеми клубничного пирога. Королева, как хорошая хозяйка, следила за обстановкой и с некоторым беспокойством заметила, что никому в правой части зала не подали клубничных пирогов. В этот момент главный повар, бледный и встревоженный, пробрался сквозь толпу и что-то прошептал ей на ухо. «Ваше Величество, клубничные пироги закончились!» Королева побледнела. «У нас много других пирожных?» «Да, Ваше Величество!» «Подать их к столу сразу же!» Главный повар ушел, а королева занялась своими делами. Через несколько минут внезапно раздался голос. «Где мой кусок клубничного пирога?» Удивленные все обернулись и увидели пожилую фею по имени Мальволия, которая стояла, уперев руки в бока, и сердито смотрела на свою тарелку с эклером. Королева поспешила к ней. «Мне очень жаль, мадам Мальволия, но клубничные пирожные уже закончились». «Вы хотите сказать, что испекли достаточно только для своих личных друзей?» «Мы сразу пошлем за новой партией». Клубничные пироги, испеченные собственными руками королевы для ее дорогих друзей. Но для меня, отличающиеся феи в возрасте, обычный пекарский эклер. Вы все меня очень оскорбили. Нет! Вы дорого заплатите за это унижение. Вот мое проклятие. Каждый раз, когда принц чихает, что-то должно измениться, пока... В этот момент северный ветер порывисто ворвался в открытые окна зала, унося с собой последнюю фразу Мальволии. Мальволия щелкнула пальцами и исчезла на глазах у всех. Послышался детский плач, и король с королевой в панике бросились туда, где их маленький сын лежал в колыбели на возвышении во главе зала. Лицо принца исказилось, а потом он вдруг страшно чихнул. К их ужасу придворный астролог превратился в 8-дневные часы. «Стража, возьмите часы и повесьте их в ризнице собора». В толпе послышался шепот, когда подошли двое стражников и унесли часы. Банкет закончился довольно мрачно. Позже король и королева послали за доктором Пилюлей, придворным врачом. «Как нам поступить, чтобы принц не чихал, доктор?» Принц должен быть защищен от факторов, вызывающих чихание, таких как сквозняки, простуда и перец. Нужно держать принца в специальной комнате, куда никого не пускают, пока он не пройдет смотр на наличие простуды и не наденет одежду, защищенную от микробов. Если у вашего величества есть замок в горах, принца следует отвезти туда ради свежего воздуха. Есть башня на Золотой горе. Это прекрасное место для оздоровления. Поэтому, как и было условлено, принца вскоре перевели в башню. Шли годы. Никто не мог разрушить чары Мальволии, так как ключ к их разрушению унес сам ветер. К несчастью, и сама Мальволия исчезла тоже. Теперь принц был красивым маленьким мальчиком.
Опытные учителя учили его истории, музыке, рисованию, танцам и всему тому, что должен знать принц. Но о реальной жизни он почти ничего не знал. Самым верным его спутником в эти одинокие годы был пудель по кличке Польда, прекрасно говоривший по-английски. Никогда еще никто не видел более дружелюбного, мудрого и преданного животного. Однажды, незадолго до 21-го дня рождения принца, несмотря на принятые меры предосторожности, принц чихнул 3 раза. При первом же чихе все собаки в королевстве, кроме Польда, превратились в кошек, а все кошки – в собак. Хотя несерьезная перемена, безусловно, была странной и противоестественной. Все кошки начали лаять на людей и гонялись за ними по улицам, в то время как собаки, с другой стороны, оставались на кухне, под плитой и следили, чтобы не было мышей в кладовке. Чтобы привлечь внимание хозяина, собаки мяукали и мурлыкали. При втором чихе все пожилые джентльмены старше 70 превратились в вязы. При этом внезапном превращении люди рядом ахнули. Ах! При третьем чихе все люди на картинах в художественном музее ожили. Растерянные фавны, сатиры, нимфы, римские сенаторы, давно умершие знаменитости и исторические личности моргали глазами. «О боже, что я делаю внутри этой картины?» Мне здесь тесно. Не знаю, как вы, а я отсюда ухожу. Эй, последний, кто выходит из этих картин. Потом все они вышли из картин. Бедные, сбитые с толку королевские гвардейцы изо всех сил пытались поймать их, бегая по музею. Между тем принц чувствовал себя ужасно несчастным. О, какое несчастье! Я не могу представить себя запертым в этой башне на всю оставшуюся жизнь. Несмотря на храбрость, он лег на свою кровать и заплакал от горя. Внезапно появился Польда. Почему ты плачешь, о принц? Из-за своей судьбы. Мне невыносима мысль о том, что мне невозможно придется провести все свои дни в этой башне и никогда не увидеть огромный мир. Польда несколько минут помолчал. Дорогой принц, не теряй надежды. Тебе никогда не приходило в голову посоветоваться с моим старым учителем, гигантом Северного полюса, потому что северный ветер живет у него. У великана во дворце есть большой сундук, полный тайн, и, возможно, ключ к заклинанию Мальвольви находится среди них. Если ты сможешь достать мне теплое пальто и 4 сапога, я пойду к великану и спрошу его. Ты действительно сделаешь это для меня? Я буду тебе очень благодарен, если ты найдешь решение для всего этого. Польда радостно кивнул. Итак, на следующий день королевский портной сшил Польда великолепное пальто и 4 великолепных сапога. Польда облачился в эту теплую одежду, попрощался и побежал на север, пока принц, который видел из своей высокой башни каждый уголок королевства, не увидел, как тот исчез за холмами. Не обращая внимания на опасных тварей, Польда пересек темный лес, могучий ледяной океан и остановился только тогда, когда подошел к дворцу великана. Войдя в него, он увидел великана, высокого, сильного, светловолосого мужчину в ледяной короне и огромной мантии из какой-то мягкой белой ткани, сидящего на огромной глыбе из кубиков льда. Его помощниками были порывы ветра. Лучше всего их можно было описать как странных призрачных существ, быстро перемещающихся туда-сюда, а его придворные были вихрями и бурями. Добро пожаловать, Польдо, что привела тебя сюда? Я ищу несколько слов из предсказания Мальвольви, который унес северо-восточный ветер на крестинах принца Роландора. Если у меня есть эти слова, мы найдем их. Порывы, принесите сундук с секретами, пожалуйста.
Два порыва ветра принесли сундук. Сундук был сделан из камня и окаймлен ледяными бриллиантами. В нем хранились все тайны, подслушанные ветром. Тайны, признания, клятвы, веселый смех и простые слова. И действительно, в углу сундука лежали остатки заклинания Мальволии. Ряд маленьких, старомодных, пыльных слов, плавающих в воздухе. Фраза гласила: «Пока он не найдет достаточно храбрую девушку, чтобы жениться на ней». О, почему брак должен быть решением все время? Почему бы, пока он не найдет кого-нибудь столь же преданного, как я, например? Польда выучил слова наизусть. Большое вам спасибо, добрый сэр. А теперь мне пора уходить. Доброго пути. Польда покинул дворец и поспешил домой. Придя в королевский дворец, он с радостным лаем побежал прямо в личные покои короля, где увидел его встревоженных родителей. «О, Польда, иди сюда, хороший мальчик. Скажи, ты нашел последнее предложение заклятия?» Моя королева, заклятие закончится, когда принц женится. Обрадованные и обнадеженные король и королева поблагодарили Польда, заключив его в объятия. Затем они начали искать прекрасную принцессу, чтобы женить ее на своем сыне. Однако все принцессы боялись выходить замуж за принца и поэтому отклоняли его просьбу, к большому разочарованию королевской семьи. Наконец, единственной оставшейся принцессой была та, которая сама была под чарами. Фея в припадке гнева сделала ее каштановые волосы ярко-синими, а также нос ее ужасно длинным, только потому, что принцесса не заметила ее, когда она любовалась собой в зеркале. «Пожалуйста, прости меня, я не хотела тебя обидеть». «Ладно, я прощаю тебя. Ты будешь свободна от этого проклятия, когда твой любимый будет свободен от своего проклятия. Пока!» Эта несчастная девушка была единственной принцессой, согласившейся принять бедного принца Роландора. Королевской семье ничего не оставалось, как согласиться. Вскоре наступил день свадьбы. Принц выглядел очень красивым и повел свою невесту к алтарю. Как раз в тот момент, когда церемония бракосочетания была наполовину закончена, у принца появилось сильное желание чихнуть. Он изо всех сил старался контролировать себя, но тщетно. Когда принц чихнул, раздался гром, и все оглянулись, чтобы посмотреть, что же произойдет. Эффект от его чихания был странным, так как он произошел именно в тот момент, когда принц был наполовину женат. Кошки снова стали собаками, а собаки – кошками. Вязы превратились в пожилых джентльменов, 8-дневные часы в придворного астролога, бедные римские сенаторы, фавны, нимфы, сатиры, знаменитости и исторические личности вернулись в свои картины. А невеста снова стала самой собой, как и говорила фея, ибо ее возлюбленный принц освободился от своего проклятия. Это означало, что теперь она тоже свободна от своего. С облегчением и радостью все возобновили церемонию, и пара была должным образом обвенчана. Польда, конечно, был почетным гостем, поскольку он доказал верность старой пословице, что друг в беде познается.